Натуральный камень не бывает одинаковым по всей поверхности, и именно поэтому он выглядит дорого. В этой технике не пытаются сделать каждый мазок идеально одинаковым. Наоборот, фактуру создают хаотичными движениями кельмы. Где-то появляются более высокие участки, где-то поры и небольшие каверны. После тонировки эти перепады начинают работать со светом. Одни места становятся темнее, другие мягко подсвечиваются. Так на стене появляется рисунок, похожий на натуральный травертин или крупноформатный камень. Здесь не нужно прятать каждую неровность. В правильной фактуре именно неровность становится главным декоративным эффектом. Подробнее смотри в полном видео, ссылка в описании.